Відкритої йоги для всіх. Сьогодні ми продовжуємо наше духовне читання. Ми з вами розпочали вивчати книгу з вами: Абхідананди Як стати йогом. Ми вже розглянули першу частину. Що таке йога? Розглянули хатха йога, навіщо вона потрібна, які результати можна отримати завдяки хатха-йозі, які рекомендації дають нам вчителі для того, щоб. Більш розуміти, як треба рухатись да, на нашому шляху. І розпочали слідучий вид йоги, який називається раджа йога. Що це за йога, з чим вона працює і м -м продовження цієї частини це знову буде 4 так. листочка, які я зачитую. Якщо під час. Да прослуховування чи підключення до трансляції, у вас виникають питання, питання стосовно йоги, стосовно життя, але життя згідно з принципами йоги, доброта та здоровий груст, тому, будь ласка, пишіть, я по можливості буду відповідати. І так, я продовжую читання. Раджа йога. Первые шаги изучения йоги требуют сознания человеком необходимости выполнять элементарные моральные правила не убивать, не красть, не лгать, быть воздержанным, уметь прощать, обладать твердостью характера, милосердием ко всему живому, простотой, уверенностью, чистотой. Всякая идея убийства должна быть совершенно оставлена не только в реальной жизни, но даже в мыслях человека. Точно так же, как он не должен лгать мысленно или думать о возможности воспользоваться чем-нибудь чужим. Твердость характера ⁇ необходимое условие, потому что начинающему йогу придется встретиться с огромным количеством препятствий на пути к своему духовному совершенству. И он не должен начинать... Изучение йоги, смотря на это как на приходящее развлечение, не должен ничего делать для удовлетворения своего временного любопытства, а должен идти по своему пути с терпением и настойчивостью, пока не ощутит приближение к высшим идеалам. Я напомню вам, что... Принципы, принципы раджа-йога, они такие же, как и у хатха-йоги, да, это вот яма-не-яма, который мы рассматривали, это значит не причинение вреда ни одному живому существу, да, это обязательное условие, и доброго дня, Марго! И так и инше. Я продолжу. Следующий шаг требует господства над собой: умение переносить все тяжелое, внутреннего довольства, веры в высшее существо, милосердие, настойчивость в изучении и отдании себе божественной воли. И здесь тоже говорится о следующем: таком важном: да, яме. то есть, как я выстраиваю свои взаимоотношения лично с собой, мои взаимоотношения, кодекс чести да, с взаимоотношения с э, тем, социумом, в котором я нахожусь, и непосредственно с собой. Все физические упражнения, необходимые для поддержания тела в должном состоянии, относятся к третьей ступени. Здоровье – это необходимая вещь для достижения высшего знания. Люди, страдающие от какой-нибудь болезни, не могут сделать свой ум достаточно твердым, не могут с достаточной настойчивостью фиксировать свое внимание на истинных, истинных духовной плоскости. Они не могут этого сделать просто потому, что как их сознательный ум и подсознательный невольным образом сосредоточены на их болезни, их внимание направлено на больные части тела. Марго, мы тут вывчаем книгу с вами Абхидананды, как стать йогом. Я зачитываю эту книгу. Я ответила на ваш вопрос. Ну, і для тих, хто приєднується до нас, та нагадую, що ми вивчаємо книгу для тих, хто встав на шлях йоги. Я читаю, тому що книга на російській мові, тому оригінал зачитую російською мовою. Але пояснення даю, можливо, українською. Так, і так, починаючий. должен обладать здоровым телом и хорошо уравновешенным умом. Собираясь тренироваться практически, он избирает какую-нибудь асану или положение тела, в котором он может сидеть долгое время, не шевелясь и не чувствуя боли или страдания в каких-нибудь частях тела. В практиках в практике раджа-йоги нет необходимости обращать особенно большое внимание на положение тела. Нужно только следить за тем, чтобы в моменты умственного напряжения, особенно во время практики дыхания в сидячем положении, спина была совершенно пряма. Тут имеется в виду, да, что практика раджа-йоги – это не какие-то физические упражнения. Я напоминаю вам, мы уже читали об этом. Это уже уровень медитации, когда мы можем сидеть неподвижно достаточно да, долго с прямой спиной. И именно хатха-йога, которой мы с вами занимаемся, она позволяет нам достичь этого устойчивого, комфортного положения. Пранаяма или дыхательные упражнения составляет следующую, четвертую ступень. Правильно производимые дыхательные упражнения уничтожают много чисто физических препятствий, стоящих на пути изучения йоги. Слабость тела, лень, скуку. Они необыкновенно сильно помогают приобретению контроля над эмоциями, над органами чувств, над нервными центрами и уничтожают беспокойное состояние ума. Всякий человек, который начинает, начнет проделывать правильные эти дыхательные упражнения, приобретает удивительную власть над своим умом и телом, кто страдает от тревоги, беспокойства, от нервности от э, нервности, от бессонницы, уже через несколько дней после начала правильных дыхательных упражнений получат замечательные результаты. Люди, изучившие науку о дыхании, знают, каковы эти результаты. Но главная цель пранаямы – Це розвиття сили концентрації, тобто способності сотрядачені ума. І ось тут даються пол, э, м, такі конкретні рекомендації стосовно оцих дихальних практик. Тобто, якщо людина починає, згідно з даними рекомендаціями, які дають вчителі, э, дихати да, якось за різними техніками, то вона може позбавитись дуже дуже Неприємних відчуттів. Так, Марго тут задає питання, що робити, коли хруснуло щось у шиї, тоді не можеш її рухати. Ну, Спочатку, коли щось хруснуло і не можеш рухати, треба звернутися, мабуть, до лікаря. І з'ясувати, наскільки ти сильно хруснув, що воно там так, що не може дихати, да? рухати. Але треба пам'ятати, що шийні хребці, вони достатньо такі, скажімо так, Хрупкі, що рухи головою повинні бути достатньо обережні, щоб не нашкодити, тому що в області нашої шиї проходять дуже важливі такі артерії, які направляються до нашої голови. Тому. Активні рухи головою робити не треба повільно, спокійно. Але якщо вже так трапитись, ну спочатку треба заспокоїтись, унеможливити рухи шию, якщо не проходить, іноді, знаєте, не рухаючись в спокійному полу, посидіти, воно може відпустити. Якщо ні, тоді до лікаря. Саме так і більш ніяк. Я продовжую наше читання. І так. Ми про пранаяму зараз, да? тобто головна ціль пранаями дихальних практик це не тільки прибрати ці занепокоєння, прибрати тривоги, прибрати якісь нервовості, безсоння, але розвиток концентрації, тобто такої здібності концентрувати розум. Слідуща ступінь заключається в тому, щоб научитися обращати ум вовнутрь себе. Это называется пратьяхара. Если человек может отвлечь свой ум от внешних объектов, направить его на что-нибудь внутри самого себя и держать ум под строгим контролем воли, то он исполнит все, чего требует эта ступень. Здесь говорится о том, насколько наш ум может наш, нас слушать. Поэтому вот этот первый такой, первый шаг, да, протехара еще называют, когда мы вытаскиваем органы чувств из внешнего и перенаправляем в свой ум, то есть мы не распространяемся на то, что переживать то, что мы услышали, что увидели, что у нас вкус, да, запахи, тактильные ощущения, а все внимание направляем вовнутрь, да, и наш ум максимально туда развернут. Протихара, служит подготовлением к концентрации. Прежде чем человек будет способен сосредотачивать должным образом свою мысль на желаемом объекте, он должен научиться собирать свои разбросанные умственные силы. Этот процесс собирания сил ума и удерживания их от разбрасывания в разные стороны есть именно то, что йоги называют пратьяхар – это то, о чем мы с вами вот только что поговорили. То есть это первая, первый этап, перша щабль, перша такая ступень, ступенька, да, дробиночка для того, чтобы мы приступили до медитации. Затем следует сосредоточение или концентрация. Если человек правильным образом прошел 5 подготовительных ступеней, я напомню, что это за 5, только что зачитывают. Это кодекс чести, личный, это выстроенные отношения правильно с социумом. Мы использовали асану, чтобы подготовить тело к длительному сидению. Мы использовали пранаяму, дыхание, да, для того, чтобы убрать еще какие-то излишние тревожные состояния, но научились уже концентрировать внимание хотя бы на дыхании. Мы приступили к следующей да, части протехара, и тут мы умеем вытаскивать да, свои органы чувств извне, и не обращать на них внимания, исключительно концентрироваться во мне. То уже тогда первые опыты концентрации мысли дадут удивительные результаты. Но в то же время люди, не прошедшие должным образом подготовительного пути, найдут изучение концентрации необыкновенно трудным. Необходимо подготовить почву для того, чтобы получить хорошие результаты. Это то, о чем я говорил. Очень трудно находиться в медитации, то есть сидеть длительное время, не шевелиться и концентрировать внимание, удерживать мысль, да, вот только на одном каком-то либо событии или объекте. Медитации или размышления. Есть седьмая ступень, через нее человек переходит в состояние Самадхи, которое иногда называют сверхсознательным. Это состояние Самадхи, есть восьмая ступень школы Раджа-йоги. В этом состоянии развивается шестое чувство восприятия, раскрывается духовное зрение, и душа становится лицом к лицу с божественным существом живущим в нем самом. Человек, достигший состояния Самадхи, чувствует и ощущает, что его истинное Я есть одно с вездесущим духом. И он получает тогда все откровения и все внешние, и все внушения свыше, какие только могут дойти до человеческой души. Многие думают, что откровение идет из какого-то внешнего источника. Но йоги знают, что откровение или внушение свыше есть раскрытие высшего Я в самом человеке. И они знают, как бесконечно много духовных истин раскрывается в душе, достигшей восьмой ступени Раджа-йоги. Для того, чтобы достигнуть состояния высшего сознания, нужны непрерывные усилия, настойчивость и упорство в упражнениях. То, что раскрывается в этом состоянии, не может быть достигнуто ни интеллектом в его обычном состоянии, ни какими умственными способностями. Поэтому говорится, что истину нельзя постигнуть, читая Писание или воспринимая их только умом. Истина приходит сама к человеку, достигшему высшего, высокого сознания. Кто жаждет истины, кто стремится к познанию вечной реальности Вселенной, кого не удовлетворяет знание, приобретенное путем умственного восприятия работы ума, то должен стремиться достигнуть состояния самадхи, потому что только через это состояние он может раскрыть те тайны, которые влекут его к себе. Но прежде, чем у человека явится возможность приблизиться к этому состоянию, он должен пройти все перечисленные ступени пути раджа йоги должен своим терпением и настойчивостью преодолевать все препятствия, которые будут возникать на его пути. Тут я позволю себе остановиться, да и сказать, что путь раджа йога не так уж Быстро, как кажется, да. Поэтому иногда человеку нужно достаточно долго идти путем хатха-йоги, чтобы он преодолел все внутренние ограничения тела, все внутренние омрачения ума, да, только для того, чтобы он приблизился к тому состоянию, да, к тому, к чему нас призывает Раджа-йога. Есть много препятствий к достижению состояния самадхи. Как вы понимаете, состояние самадхи ⁇ это высшее состояние как таковое, да, человека, высшее состояние нашего, ну, если так можно сказать, ума, когда ум, по сути, настолько сконцентрировал только на одном объекте, на объекте, ну, на каком? На самом абсолюте, да, на том абсолютном творении. И, по сути, растворяется в нем, выходит в состояние уже без объекта, осознавая, что Я есть Он. Этот человек, по сути, уже не может разделять. У него все да, вокруг едино. Ну, это если коротко. Итак, какие же это препятствия к достижению состояния самадхи? Горе, печаль, болезни, умственная неподвижность или лень? сомнения, хотя бы временно прекращение борьбы за достижение самадхи, ленивое состояние тела и ума, жажда земных вещей, ложное знание, неспособность сосредотачивать ум, неправильное дыхание, хотя бы временный переход на низшую ступень, сравнительно с достигнутой, все это останавливает человека. И раз остановившись, снова пойти вперед гораздо труднее. Но всех этих препятствий легко избежать при условии правильных регулярных упражнений под руководством учителя йоги. Если человек начнет практиковаться сам по себе, без всяких указаний, кроме тех, которые даны в некоторых книгах, с ним могут произойти очень неприятные вещи, и он может сильно расстроить свою нервную систему и умственную деятельность. Но если у него есть опытный учитель, который будет направлять его, указывать способы преодоления всех препятствий и опасностей, то это не покажется ему трудным, и он скоро достигнет своей цели и назначения. Некоторые из сил развивающийся у человека благодаря практике дыхания и благодаря другим упражнениям, слишком сильны, чтобы они, ими мог пользоваться неопытный человек. Они не только могут повредить ему временно, но могут довести его до полного сумасшествия. Таких случаев было очень много среди людей, которые пытались практически изучать раджа-йогу без помощи настоящего гуру или духовного учителя. Вот здесь я остановлюсь. Здесь нас вновь и вновь призывают, обращают наше внимание, что такие практики, как раджа-йога, они практически невозможны, успешность, да, их практически невозможно, если вы не нашли своего гуру, своего учителя. Если в хатха-йоге, вот здесь еще, как бы знаете, можно допустить вариант инструктора, преподавателя, который будет убирать препятствия на вашем пути, чтобы вы смогли достичь неких, да, эм, раскрытия своих возможностей тела, да, то в раджа йоге конечно же, нужен учитель. Поэтому, хотя в этой книге здесь тоже очень строго с тем, что должен быть, да, такой достаточно продвинутый хатха-йог, чтобы он мог... Именно вам подобрать нужные упражнения, именно вам нужные пранаямы. Да? То есть здесь не говорится о групповых практиках, да, когда мы ходим на них, а здесь исключительно один на один. Поэтому это очень-очень важный момент. Вот здесь как раз описывается, что если у нас нет учителя, то могут случиться не очень приятные вещи, вплоть до сумасшествия. Поэтому с этими вещами нужно быть аккуратным. А я продолжаю. Победив все препятствия на своем пути, человек почувствует в конце концов, что он приближается к цели, которую себе ставит Раджа-йог. Когда им будет достигнута возможность сверхсознательного постижения, все сомнения для него навсегда прекратятся. Он будет в состоянии ответить сам на все вопросы относительно природы души, его искания истины на земле прекратятся. Он найдет настоящий путь к познанию истины. Его ум будет очищен, душа будет освобождена от рабства, незнания и самообмана. Истинный йог никогда не может пасть жертвой соблазнов мира. И никогда его не отведет от его пути, что бы то ни было земное. Вся Вселенная будет ему казаться состоящей из одного божественного существа. Он всегда будет чувствовать свое тело и свой ум только орудиями всемогущей воли, проявляющейся в бесконечности форм. Достигнув таким образом духовной силы и просветления, он победит самого себя и станет господином природы даже в этой жизни. Только тот достигает счастья на земле, только тот побеждает мир, кто достигает, возможно, полной власти над своим умом и телом, чья душа спокойна, чьи глаза видят во всем божество, для кого все одно божественное существо, которое есть бесконечность, существование, знание и света. Книга с вами Абхидананда «Как стать йогой». В простых, доступных словах, в пояснениях автор философ, мыслитель, ученик великого йога Рамакришны дает нам понимание, да, какие результаты мы можем достичь, практикуя хатха-йогу, какие результаты мы можем достичь, практикуя раджа-йогу, что нужно для того, чтобы продвинуться на этом пути. И, как вы уже поняли, раджа-йога, она, по сути, не для всех. Как не для всех? Ну, не для тех, Хто да? вот такий торопыга, вот, скажем так, да? той, хто дуже швидко хоче ну, кудись добігти, а тут треба розуміти, що шлях він такий м -м, повільний. Треба ретельно себе готувати, тому що це дуже-дуже серйозні речі, і я теж на це звертаю вашу увагу. Ми закінчили главу Раджа йога. У нас попереду карма йога дуже цікавий вид. Тому запрошую вас на слідучі наші духовні читання. Я начитую невеличкими, скажімо так, часовими проміжками, щоб не затримувати і вас надовго, і вашу увагу, і щоб ви могли осмислити те, що ми з вами тут прочитали. Беру десь приблизно по чотири листочку, да, перечитую на щось розмірковуємо. І, можливо, відповідає на ті питання, які у вас виникають в прямому ефіру. Але коли прослухавши той чи інший розділ, можливо, у вас виникають питання, задавайте, буду відповідати да, в коментарях. Тому що людина, яка може подивитися і почитати коментарі, можливо, в неї теж таке ж саме питання є, і ось вона знайшла відповідь. Ще раз нагадаю вам, що. Читаючи, торкаючись до таких книг не тільки фізично, а й перечитуючи, осмислюючи, розмірковуючи, аналізуючи, ми з вами торкаємося до енергії дуже великих просвітлених людей. Да? Тому і наповнюємося цією енергією. І це є також практикою, тобто читання духовної літератури є практика. Да? Тому ми з вами зараз практикуємо його. Скажемо так. І так, Я вас закликаю практикувати хатха-йогу для того, щоб готувати себе. Ну, можливо, ваша карма так складеться, так розвернеться, що ви підете далі. Можливо, в цьому житті і ні. Можливо, ще будете да, займатися тільки хатха-його, але кажучи, і хатха-йогою можна досягнути дуже дуже високих вершин. Я маю на увазі. Не якихось надможливостей тіла, але ж і досягаються ці надможливості, називаємо сітхі, але і такі стани розуму, да, які дозволяють нам піднятися на цю високий щабель да, пізнання себе та світу через медитації і таке інше. І так, практики наші проходять як вживу, так і онлайн. В описі да, цього е відео будуть всі посилання. Можливі, неможливі, да? куди ви можете звернутись, я закликаю вас практикувати. Створіть такий намір бути щасливою людиною, вільною людиною, бути людиною такою, яка наповнена, як не тільки собі змогла допомогти, але своєю цією наповністю вона буде допомогти іншим. І я вважаю це найпрекрасніше, що може трапитись з людиною взагалі. Коли вона сама щаслива і робить щасливих навколо себе. Дякую вам за увагу, за питання. Бережіть себе, практикуйте, читайте і будьте здорові! Намасте!